А знаете ли вы, кто придумал камин? Как гласит история, прообразом этой домашней печи с открытой топкой были кострища первобытных людей, сложенные в пещерах из сухих веток. К первому веку нашей эры каменные очаги, вокруг которого собирались для обогрева люди, строили в центре жилья. Дым же уходил сквозь отверстие, проделанное в потолке. В 8 веке камин стал неотъемлемой частью интерьера во дворцах аристократов и духовенства, а в жилищах простых смертных он утвердился спустя 2 столетия. После изобретения в 12 веке дымохода камины начали располагать у стены. В 17 веке английский принц Руперт придумал специальную решетку, благодаря чему воздух затягивался снизу и раздувал пламя. А американец Бенджамин Франклин в том же столетии догадался удлинить дымоход, в результате чего тепло стало использоваться более эффективно. В России такие печи появились благодаря Петру I, издавшему указ, по которому каждый дворянин должен иметь в доме камин в силу своего социального статуса. Первые камины были очень большими, в них без помех подвешивали котлы для приготовления пищи или вертел для жарки дичи и мяса. Средневековые камины часто делали в виде человеческих фигур или человеческого лица с широко открытым ртом. В эпоху Ренессанса их обрамляли геральдическими орлами, позолоченными листьями или орнаментом из растений. В XVI веке на них появились изображения богов, библейских сюжетов и сцен охоты. Само слово в переводе с латинского означает «открытый очаг». Делись этим видео с друзьями. Подпишись на канал, чтобы не пропустить следующее видео с коктейлем знаний.